Привет, мои дорогие! Сегодня я поделюсь секретом, который спасал меня от кашля всю жизнь. Этот рецепт – настоящая классика. Берем обычную редьку, срезаем верхушку, как шляпку. Затем аккуратно вынимаем серединку. Можно ложкой или ножиком, осторожно, чтобы не проткнуть. Из этой редьки вот такую глубокую чашку делаем. И кладем туда 1-2 ложки ароматного жидкого меда. Оставляем нашу волшебную чашу на несколько часов, а лучше на ночь. Редька пустит сок. Это и есть наш эликсир, наше лекарство. И вот этот целебный сироп нужно по 1 столовой ложке 3-4 раза в день. Обязательно после еды. И кашель начнет отступать. Кому понравился этот совет, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал и смотрите мои следующие видео. Там еще расскажу о других рецептах от кашля. Пока-пока.